Так, всем привет! Сегодня, кстати, 8 марта. И я сегодня поеду с подружкой на природу. Я тут недавно посмотрела блог у одной девочки. У меня там Тая. У меня там Тая собаку носит. И решила тоже наклеить, попробовать реснички. Вот такие, которые с Китая пришли. Честно скажу, я в первый раз это делаю. Я даже не уверена, что я вообще залезла на унитаз. Ой. У меня ребенок же здесь. Так, Тая, она залезла у меня на унитаз. В общем, мне кажется, я что-то делаю неправильно, потому что я пыталась клей выдавить. Выдавить? Таиш, подожди, пожалуйста, мама пытается наклеить реснички, а клей не выдавливается. Так, не знаю, почему клей не выдавливается. Как его резать надо, кто знает вообще? Чем его тыкать надо? В общем, вот я его надрезала, а там он не вылазит. Сейчас будем дальше пытаться. Это такой опыт, прям, знаете, как этот чайник называется. Пытается наклеить себе ресницы в тот день, когда нужно уже выходить, не заранее. Так, ну поколола я этот клей иголочкой. Иголочки, что-то все равно не... По-моему, он засохший. Как этот клей клеить, не знаю. Дырку надо резать, что с ним делать? О! С грехом пополам что-то вылазить начало. Вон чуть-чуть начало вылазить. Вон. Сейчас попробуем. Никогда не клеила. Не знаю, что из этого получится. Мне кажется, вообще клей сухой. Потому что что-то он вообще какой-то не клейкий, короче. Клей какой-то не клейкий. Он какой-то не клейкий. Он, вернее, клейкий. Он какой-то резиновый, слушайте. Это так и должно быть, да? Какой-то резиновый клей. О, ты патч достала, да? Какой-то вообще непонятный клей. Мама. Это же каким слоем его надо наклеивать? В общем, не смейтесь надо мной, девчонки, мальчишки. Не знаю, как этот клей клеить. Он вылазит толстой колбасой, и все. Что мне кажется, он засох. А как он мог засохнуть-то? В тюбик закрытый был. Ну, смотрите. Похоже, это у меня будет неудачный эксперимент. Вообще, по идее, вот так как-то должно это быть. Но так как клей у меня не выдавливается, у меня что-то ничего не получается. Клей вообще реально. Вот смотрите, он же не должен вот так вот выдавливать. У него тут где-то дырка была. Вот почему он засох. Вот. Где-то здесь воздух вышел. Где-то здесь вышел воздух, поэтому он у меня засох. Вот. Вот. Брак. Вот он брак. Вот он, смотрите. Весь клей. Так что мой эксперимент с ресницами сегодня никак не получится. Очень жаль. Очень жаль. Кстати, по поводу лака. Сегодня 3-й день. И вот видите, один палец уже полностью отколупался. Все остальные в порядке, главное. А вот с этим пальцем что-то как-то не повезло мне. Вот. Так что не держится лак 8 дней заявлено. Хотя, в принципе, с моим образом жизни, когда я постоянно что-то мою, стираю, мою, опять мою, это, мне кажется, даже рекорд, что на 3-й день вот так. Но это причем только один. Приехали мы сегодня к друзьям Наташи за город. Солнце светит, на улице тепло. Я вон в свитере даже вышла. Будем сегодня на природе. Тая там с кошечкой играет. Вон там домик. О, электрик. Классное солнце. Весна. Ну, вон собачку закрыли в клетке, да? Так, сейчас кататься пойдем, да, Таюш?
Да, собачки. Вот так. Таюш, иди. Куда побежала Полина? Пошли смотреть. Пойдем посмотрим, куда побежала. Ой. Солнышко такое светит, жарко, тепло. В плюшке сидит. Катаемся в первый раз на плюшке, да, Таюш? Здорово. Ну, Полина с Наташей ушли, а мы на плюшке катаемся. Давай до конца, Наташ. Тай на руках сидит. Тихонько только. Ой! Не тормози, Наташ, не тормози. Здорово! Собачку-то там черная. Да, вон, видишь, какая там большая черная собака. Вон. Ох, какие там аф-аф. Да. Частная мойка из лейки. Что там, снежок нашла? Да, иди, тебя Полина зовет. Иди вон с ней в плюшке прокатись. Собачки там. Нас теперь не оторвать от собачек, да, Таюш? Вот так. Вон Полина тебя зовет. Нашли мы качельки тут вот так вот. В качели не залазим, хоть так покататься, да, Таюш? Да. Вот такие качели тут есть классные, скажи. О, какие... Да, собачки там, да. Классные качели какие. Тут еще машинка есть. Прицепили нам веревку к машинке. Не видно ничего. Да, такое солнце, что тебя не видно даже. А вот ты появилась. Давай, давай, ногами передвигай. Я тяну, конечно. Рули, рули. Да, рули. Вот так. Вот, молодец. Молодец. Вот, умница. Чего здесь только нет. И вот такая даже штука тут есть в гараже нашлась, да, Таюш? Темно. Да, поехали. Поехали кататься. Наташа дождалась, да, когда дочь катает? Дец, давай, давай, толкай Полину. Молодец. Куда у меня Тая делась? А? Куда спряталась моя Тая? Вот она! Ку-ку! Гуляешь, да? Ку-ку! Территорию осматриваешь, да? Территория большая. Да. Я даже не знаю точно, что это такое. Нет, не будем мы это трогать. Ой, Аф прибежала, смотри. Ой, чуть не упала я. Вот. Погладь ее. Погладь. Вот, молодец. Вот, умница. Да. Ну все, она ушла, она тебя погладила, ты ее погладила, она пошла дальше гулять. Да, пойдем за ней. Пойдем. Вон она, смотри, что делает, на солнышке нежится собачка. Вот она как нежится. Да. Одна из собачек, да?
Да, играет она на солнышке. Видишь как? Да. Да, догоняй. Убежала от тебя. А вторая большая на цепи сидит. Вот такие у нас сегодня выходные. Выходной получился. 8 марта. Здорово, на улице прям красота. Дуэля. Ну, Таюш, вон возьми одну машинку у Таи. Вон возьми вторую, ну. Таюш, ты куда собралась с грузовичками? Таечку Полина катает. Ой, чуть не упала я. Полин, устала? Тяжелая, да. А ты еще ее поднять хотела. Оп. Интересные игры, да, Таюш? С Полиной играем теперь. Лопаточка у тебя, да. Тихонько только, ладно? Вот такие у нас сегодня друзья появились. Да? Вон Таюшка чесать идет собачку. Да? Ну, почеши давай, почеши. Вот, молодец. Вот, чешет Таечка собачку, чешет, да? Маму не надо, собачку чешет. Вот и весь день прошел, уже вечер, солнышко садится, на улице тепло. Гладишь, Тая гладит собачку. Вот собачку Тая гладит. А мама, да, хвостик у собачки. Вот, так что вот так вот мы сегодня позитивно на природе отдохнули. Ну все, мы с вами прощаемся. Всем счастливо оставаться. Пока-пока.